Okay. окей. Почему у него камеры? Ты ж включена, я бачу. Угу. Mm -hmm. Хорошо. Коротше, камера щось не робить. Без камери. Починає записування. Може крашентись від щось, я не знаю. А зачем я це роблю взагалі? Не, нафіг надо, коротше. Или як? Я не знаю, я чомусь не можу подивитися свої стріми. що? Нє, це робить. А оце що? Що відбувається? Я не можу зтупить просто. Все идет нормально? Затренка в районе 10 секунд. Ну, может, ладно, 5 секунд. Я не хочу с танками играть, я вообще ничего не хочу, я знаю, нахрен я вообще-то включил. щось подберемся Тільки я попробую Эх, окей так дыши ды а он дождь сей стрім. не да я не це. я хочу відео. О, Запис все таки є! Перезагрузив. У меня 11 кусков. Сейчас все бабки О Проходи, не задерживайся. Мы не бросим перезагружать. Мы не бросим 43-43. Добро. Добро. Конечно. Я дивлюсь на стриме. Короче, стрим. <святый> я не знаю, что Шты... это по миссиям. как <святый> <святый> это Шо по вообще, я не понимаю. Удивительно, однако прозрачно никогда не слышу. А А, усовершенствование. Ну да, это база. З таких завдань? ну тільки це. Основна місія. Туди мені треба податися. Як мені туди може подавати по-другому? Через mm -hmm. болото. Я, кстати, тут не пробирався ще так. А ти що хочеш? Тоже, у Усовершен... совершенство Які плани на осінь? Купити кезди для нових рекордів Малому, Перевити для перебуду, першої рибалки в сезоні. Та зручні кроси за кошти з продажу на OLX пари, що це, довго тобі, стояла я без я діла. Все, що шукаєш. Я знаю, що ми зробимо. Ми поіграємо в тупі. В тупі браузерні ігри. Чи може гріфіні глянемо? Бля, я дивлюся один. Я сам з собою говорю просто. Так. Оп. Вы и выбор. Боже, сколько я времени убил на всякие такие игры в в свое время. Танцующий бандит, дуже потужно. Выживалкер. Угу. Давай, варгрупп. КЛЕ! Сейчас буду Кто зашел, не знаю. Вообще, и честно, я уже заебался. Типа, это... Просто, что я здесь на ютубе. Стрим ради стрима. Все. Я буду вот их за... запускать, запускать иногда стримы. С... Мож... Можу, его. А может заброшу, я, в принципе, половину все этим занимался жизнью. Что я делаю? Я фигуратор. Приветствую. Начнем обучение. Groups — это стратегия. Ты лезь. Ты родной из группировок в зоне. У нас свои цели. Нужно создавать сильную армию, захватывать территории и уничтожать врагов. Сейчас мы на локации болота. Это один из 18 секторов зоны. Обычно здесь тихо. Мутанты встречаются редко. Также здесь можно встретить бандитов или ренегатов. На севере были замечены несколько групп бандитов. На севере были замечены несколько групп бандитов. Скоро сюда прибудет наш отряд, и мы их постреляем. Кстати. В левом углу экрана есть кнопка паузы. Жми на нее, если нужно приостановить игру, выйти в меню, сохраниться или же что-то настроить. Сбираемся! Шевелись, шевелись! На прибыл наш отряд. Любой отряд, наш или вражеский, состоит из трех бойцов и командира. Отряды нашей группировки отмечены зеленым цветом, отряды врага красным. Отряды нейтральных группировок желтые. Сейчас наш отряд войдет в точку Южный хутор и захватит ее. Não, Точка захвачена! На болотах много таких контрольных точек. Базы, брошенные деревни, вышки. Для нашей группировки важно захватывать такие точки. Они позволяют контролировать местность, да и платят за их захват хорошо. Кстати, у каждого отряда есть иконка для быстрого доступа. На ней можно увидеть количество бойцов в отряде и общее здоровье отряда, а нажатие на нее открывает панель отряда. На этой панели можно увидеть всех бойцов отряда и их здоровье. Также здесь расположены кнопки «Инвентарь» и «Взаимодействие». Хорошо. Теперь научимся управлять отрядом. Рядом с нами есть точка «Старая церковь». Нам нужно захватить ее. Для этого отправь туда свой отряд. Чтобы приказать отряду идти, нажми на него и перетащи указатель в нужное место. Все готовы? Выходим! Точка захвачена! Отлично, точка захвачена. Теперь ты знаешь, как управлять отрядом и как захватывать контрольные точки. За захват точек ты получил немного денег. Давай потратим их на создание нового отряда. В правом углу появилась кнопка Панель группиров. Ты создал новый отряд. Теперь нужно ждать окончания подготовки. И это может занимать некоторое время. Время подготовки отряда зависит от количества бойцов и их ранга. Ты в любой момент можешь отменить подготовку отряда и вернуть деньги. Для этого нужно нажать на иконку подготовки отряда. Ну дайте же вы времени поесть. Подготовка окончена. А? Отряд готов и ждет на вашей базе. У нас гости. Мы обнаружили два отряда бандитов. Наверное, пришли на разведку. Бандиты разделились. Один отряд остался на точке, а другой двигается в нашу сторону. Давай отправим наш отряд и в навстречу, и впереди. Видим врага. врага, готовимся к бою. Шухер! Нас запалили! Блин, какой игра, Честно, Браузер я нашу не понимал. Ура, смотай! Хорошо мы их, да? Они такого точно не ожидали.

Старики, люди добрые, кто зависит? Заживем! Что там хочет, я не знаю. Я как скучновато просто. Хорошая работа, теперь вони долго сидят. Только как бы будет такой охрана, то их треба их вылековать. Вылековывание законы указывают. Есть! Мы взяли точку! Угу. Хорошо. Навіть частину цей інвентар, всі речі, які є у загоні. Чи будуть всі їх опис на і отримати на предметі, а щоб використати двічі клісні по ньому. Далі. Наразі нам потрібно вилікувати паранів бійці. Для цього використовується армійська аптечка, не це сині. Просто тут двічі класить по ній. Добре, усі бійці у загоні мають повне здоров'я. Тепер можеш закрити інвентар. А тепер головне – торгівля. Подивимося, як це робиться далі. У зоні можна зустріти багато різних торговців, які продають зброю та броню інші медикаменти, де хто подає саратою. Изучить очень на карте специальной библиотеку на нашей базе, завысить страховку, Давай правом сюда для него закинуть. Все в ажуре. Точка захвачена. Прикрывай, я пошел. <звук> Никто сна не довезет. Ну. Mm. No. Все готовы? Выходим. Ну, вы продолжаете. Что-то не забываете. А вот это я загибаю. Японский-то насос. Собираемся! Шевелись, шевелись, ну! Хз вообще. еще чуть-чуть времени. и и буду болить. Я а, вот. вот. Все покрепление. Понимаете? You know, да?

Все, навчания было. Дамо шанс цей игре. Я считаю, треба дать шанс. Парни, не расслабляемся. Скихи? Это реально бабки? Дебил балашем чушь. Осталось. Что осталось? Какая схерня, короче. Телефон уже просто горячущий Точка доступа подключена. На зарядке.